Привет, с вами я, Алексей, и со мной сегодня кто? Алекс и... он под батутом, Смотри, он под батутом. Да, он под батутом. И Влад, поздоровается. Привет. Ребят, сейчас... мы иголку ищем. Да, ребят, сейчас мы ищем иглу. Смотрите, как костер, показывай. Вот. Я надеюсь, поставьте, пожалуйста, под этим видео 10 лайков и 2 подписчика. Надеюсь, вы наберете, видео скача выйдет. Не забывайте нажать на колокольчик. Я старался над этим видео, да, ребят? Мы старались над этим. Скажи, мы старались над этим видео. Очень. Нам мама еле разрешила это все сделать. А мы ее Да, ребят, это было очень сложно. Это было... Влад, не уходи с кадра, ничего не видно. Привет. Я опять полез под батут. Видите, нелегкая работа. Ну, короче, ребят, я вам хочу объяснить, то, что поставить на этим лайки. И мы пока начнем. Дальше идет. Хватит! Алёшка! Что? А если я на тебе вот так... Сидит под тобой. Алёха! Подожди, он под тобой сидит. Он что достает оттуда? Не прыгай, подожди. Ребят, короче, просто. Мама, а нам нужен свет. Свет. Да. Всем нужен свет, Зай. Так, я пока зайду в дом, ребят. Это видео самое лучшее всего. Так, давайте. Я должен дальше снимать видео. Здравствуйте, я видео снимаю. Ай, ладно. Так. Здравствуйте. Можно яблоко? Ребят, закройте уши. Маршмеллоу. Здесь нигде нету. И они уже приехали. А нету? Нету машины. Я не знаю, машина, наверное. Так, сейчас мы пошли. Ребят, сейчас мы вверх придем. Фонарик есть. Или Ребят, это я. Мне кажется, что вы не видите ничего. Он сейчас потухнет. Он сейчас потухнет. сейчас мы вам помогаем. Я сейчас схожу, проверю. Мы осмотрим всю территорию. Надеюсь, ребят, подписчики. Смотри. Это Маршмеллоу приехал. Маршмеллоу приехала! Ладно, больше не ставим. Видите, там свет машины. Маршмеллоу приехала! Вау. Кстати, это машина наша. Мы тут. Давайте быстро засосались обратно. Быстрее! Здесь, ребята, где Маршмеллоу? На огонь веток. Пускай потухли, чтобы стало уголь. Я пока ищу за яблоко. Скажем. Я еще за яблоком схожу.
как-то пьяненький. Если ты взял, значит, можешь скушать. Потому что у тебя ручки грязные, ты перетрогал уже все яблоки. Возьми вот это яблоко, которое ты первое взял. Они все одинаковые совершенно. И скушай его. Машина приехала. Да. Беги в машину ищи. Влад тут? Да. Одеваешься? И всем пока. Не, всем Наше пока. видео на сегодня закончилось. Ну, всем пока, ребят. Нам надо 10 тысяч лайков и вы... Нет. Тысяч? Нет. Сто. Нет. 10, надо 10 лайков, ребят, пожалуйста, и 2 подписчика. И 2 подписчика, чтобы новое видео вышло. И не забудь нажать на колокольчик. Но И всем подписаться. И всем пока. пока.